можно человек, он гордый человек. Он ли не гордый человек? Давай мы посмотрим, как можно стать человеком гордый человек, когда ты не исполняешь Божью волю. Но тогда вопрос себе сегодня. То, что я делаю сегодня, я делаю все по Божьей воле или нет? Вот. Откуда я могу знать, что я гордый человек? Как я могу определять, что я гордый человек? Я не буду, я определяю, что я гордый, когда я не исполняю Божью волю во всем. Понимаете? Я хочу вам показать одно стих из Писания. 1 Петра, 4 глава. 1 Петра, 4 глава. 1 Петра, 4 глава. Можно читать с 1 стиха. Петра, 4 глава, с 1 стиха. Нужно читать. Итак, как Христос пострадал за нас плотью, то и вы вооружитесь той же мыслью, ибо страдающий плотью перестает грешить. Второй стих. Остальное воплоти время жить уже не по человеческим похотям, но по воле Божьей. Ибо довольно, что вы... Еще читай второй стих. Чтобы остальное воплоти время жить уже не по человеческим похотям, но по воле Божьей. Братья, Иисус сказал, что апостол Петр сказал, что у нас должна быть какой мысли, как Иисус Христос. Иисус сказал, апостол Петр сказал, страдающий по плоти, да, он перестанет грешить. Но вопрос, почему ты грешишь? Почему я грешу? Почему мы грешим? Потому что мы не страдаем. Потому что мы не готовы страдать по плоти. Что обозначит страдать по плоту? Мы не хотим исполнять нашу волю. Мы не хотим исполнять волю Божию. Мы не хотим делать то, что Бог хочет. Бог говорит, что не плевать сюда. Ты видишь женщину, красивая, по голой ходит. У тебя мысли, ты хочешь смотреть. Почему ты хочешь смотреть? Потому что ты не готов страдать по плоти. Понимаете? Когда человек страдает по плоту, да, когда ты видишь голую женщину, да, когда ты видишь половину голой женщины, ты убегаешь. Ты убегаешь оттуда. Ты не хочешь это смотреть. Но когда ты не хочешь страдать по плоту, да, ты видишь голую женщину, половина голой женщины, что ты делаешь? У тебя глаза смотрят, ты хочешь смотреть, паруша на глаза, такая красивая. Да, такая красивая. Что ты делаешь? Ты наслаждаешься плотью, ты не готов страдать. Братья, и когда человек не готов страдать по плотью, да, он будет возгордиться. Понимаете? Но апостол Петр сказал, что когда мы покаемся, что мы должны делать? Мы не должны жить по человеческим похотям. Понимаете? И только человек, который гордый, да, гордый людей всегда живут по человеческим похотям. Понимаете? Как я могу знать человек гордый? Гордый человек, это не когда ты будешь мне показать, я. Гордый человек видно, когда человек поступает по похотям. Когда ты живешь по твоему желанию. Когда твое желание важнее, чем желание Бога. Тогда ты не смиренный. Ты не кроткий. Потому что Иисус Христос, да, наш образец, кротость, смирение, да, Он исполняет Божью волю во всем. Он не жил по человеческим похотям. Он не жил по своем желании. Было время, когда Иисус делали много чудеса. Люди хотели делать ему быть царями. Он знает, что я не пришел для того, чтобы мне дольше служил. Понимаете? Было время, когда Иисус делал много чудеса. Люди хотели делать быть царями, да? Что он делал? Он убегал. Люди говорят, это настоящий Давид. Это наш Давид. Это Давид. Это то, что мы ожидали. Давай мы делаем Давид. Давай мы делаем Иисус быть царями, да? Иисус понял, Иисус
убежал. Почему он убежал? Потому что он принял образ раба. Он пришел, чтобы служить нас. Он пришел, чтобы служить людям. Он исцеляет людей. Он исцеляет людей. Он делает много чудес. Он исполняет, он благословляет людей. Почему он это делает добрые дела? Потому что он пришел как слуга. Понимаете? Раб всегда делает то, что раб всегда исполняет волю Господина. Понимаете, Иисус Христос все чудеса Он сделали. Все чудеса Он сделали. Он делали как Отец Небесный хотел. Почему? Потому что Он не делали свою волю, братья. Потому апостол Петр сказал, что Бог призывал нас быть рабами. Раб – это человек, который не исполняет свою волю. Он не исполняет волю Божью. Считать это где мы читаем 2 Петра. 1 Петра, читаем 2 стих. 2 стих, давай еще раз. Можно читать 2 стих? Еще раз. Чтобы остальное воплоти время жить уже не по человеческим похотям, но по воле Божьей. Понимаете, по остальное время на этой ассамблее, когда человек покается, да, до того ты покаешься, да, до того ты пришел к Христу, как ты жил по своей воле, да. Поэтому ты курил, ты пьешь, ты жил как ты хотел. Но когда человек покается, когда человек пришел к Иисусу, когда человек принял Иисуса Христа в своем сердце, но Писание говорит, что человек уже больше не должен жить по своем желании, по своим похотям. Он должен жить по Божьей воле. Понимаете? Он должен жить по Божьей воле. Потому что Иисус Христос обращает смирение, да, обращает кротость. Он всю свою жизнь, он исполняет Божью волю. Братья, если мы посмотрим свою личную жизнь, да, если я говорю, что я уже христианин, но ты смотришь свою жизнь, что как я живу. Все то, что я делаю, это не по Божьей воле. Это значит, что ты еще не кроткий. Это значит, что ты еще не смиренный. Если все то, что я делаю, это не по Божьей воле. Это моя воля. Это то, что я хочу. То значит, что я не кроткий человек. Я еще не раб. Я еще не смиренный. Потому что это место говорит, что Иисус нас искупил. Давай еще читай, что Писание говорит. 2 Коринфянам, 5 глава. 2 Коринфянам. 5 глава, читать 15 стих. 2 Коринфянам. А Христос за всех умер, чтобы живущие уже не для себя жили, но для умершего за них и воскресшего. Еще раз читать это. А Христос за всех умер, чтобы живущие уже не для себя жили, но для умершего за них и воскресшего. Братья, это то, что много нас не понимают. Мы не понимаем, что когда мы покаялись, да, Иисус умер за меня, за всех. Почему Он умер? Чтобы мы больше не будем жить для себя, но мы будем жить для кого? Для кого? Для Христа. Для Христа. Понимаете? So, если мы не живем для Христа, это значит, что мы не кроткие. Раб – это человек, как мы сказали, раб – это человек, который исполняет волю Господина. Да? Раб – это человек, который не исполняет твое желание. Да? Когда человек, почему люди не хотят быть рабами? Потому что люди, я хочу говорить чуть-чуть политически сейчас, да? Когда Советский Союз распад, да? Кто главный? Это было Россия, да? Что Россия делает? Он диктует все советский, да? То, что будет говорить Москва, то qui будет исполнять, остальные республика будет исполнять, потому что там главный. So, почему у нас раскол в Украине? Потому что Украина не хочет исполнять желание Москвы. Поэтому Украина родились, да? Мы не хотим быть рабами России. Мы хотим быть независимыми. Понимаете? Вот, знаете, люди не хотят быть рабами, люди хотят быть независимыми, да?
Потому что когда человек раб, да, он делает, он исполняет волю кто главный. Но, братья, быть рабами перед Богом, Бог нам не делает быть, быть рабами перед Богом – это смирение. Это то, что я хочу это понимать. Люди не используют это слово раб. Люди думают, что раб это использованное слово. Но на самом деле раб это святое имя. Это святое слово. Потому что раб это означает, когда ты исполняешь Божью волю. Когда ты не живешь для себя. Понимаешь, Иисус говорит, что вы меня называете Господином, да? Если мы считаем Матфея 7 глава, 18 стих, что Иисус сказал? Иисус сказал, вы меня называете Господином, вы не исполняете волю моя, да? Давай посмотрим. Матфея 5 глава, 7 глава. Матфея 7 глава. Матфея 7 глава. 22. Давай вместо 21, 22. Не всякий, говорящий мне, Господи, Господи, войдет в Царство Небесное, но исполняющий волю Отца Моего Небесного. Многие скажут мне в тот день, Господи, Господи, не Твое ли имени мы пророчествовали, и не Твоим ли имени бесов изгоняли, и не Твоим ли именем многие чудеса творили? Дальше? Да. И тогда объявлю им, я никогда не знал вас, отойдите от меня, делающие беззаконие. Иисус сказал, что я объявляю вам им, что я вас не знаю. Вот, Иисус сказал, что люди меня назвали, много придет ко мне, последний день, будут меня называть Господи, Господи. Но Иисус сказал, что я буду сказать, я вас не знаю. Почему? Потому что они не исполняют Божью волю. Понимаете, когда человек не исполняет Божью волю, он не раб. Настоящий раб, он исполняет волю Господина. Кто наш Господь? Иисус Христос. Понимаете? Иисус сказал, что много верующих придет ко мне. Много верующих, баптисты, пятидесятницы, различные деноминации, да, они придут, они будут мне говорить, Господи, на Твое имя мы делали много служений. Мы делали много чудеса, но он сказал, я вас не буду знать. Я буду сказать, я не знаю вас. Почему он сказал, я не знаю вас? Потому что они не исполняют Божью волю. И что они исполняли? Они делали беззаконие. Братья, почему кротость и смирение очень важно? Вот, когда человек будет смиренный, как Христос, да, он всегда будет исполнять Божью волю. И почему мы грешим? Мы грешим, потому что мы не исполняем Божью волю. Мы сам Господь свою жизнь. Мы сам раб. Понимаете, ты можешь быть раб греха или быть раб Иисуса Христа. Братья, когда Адам согрешил, Бог создал Адам, чтобы он исполнял Божью волю. Понимаете? Для этого Бог создал человека. Бог не создал человека для того, чтобы человек исполнял свою волю. И когда Адам был кроткий, смиренный, он всегда исполнял Божью волю. Но когда Адам согрешил, он стал гордым человеком. Поэтому, братья, мы живем в этой ассамблее. Как ты живешь? Либо ты раб Бога, либо ты раб греха. Мы выбираем один из двух. Либо раб Бога, либо раб греха. Давай мне тогда вопрос, да? Когда мы не хотим курить, да? Но мы курим. Кому мы служим? Когда мы курим, да? Когда мы не хотим курить, да? Но мы все равно мы курим. Кому мы служим? Дьяволу, да? Когда ты видишь водка, тебе наливай водка, да? Кому ты служишь? Богу или дьяволу? Дьявола. Вот, братья, давай мы посмотрим, да? Почему мы курим? Почему мы пьем? Почему прелюбодействуем? Почему мы матугаемся? Потому что мы исполняем
Желание наше господином, да? У нас есть господином. Это наше господин, это грек, наше господином. Давай я хочу вам объяснить, что я имею в виду. Римлянам. Давай я открою Римлянам. Римлянам. 6 глава. Римлянам 6 глава, 6 стих. Зная то, что ветхий наш человек распят с ним, чтобы упразднено было тело греховное, дабы нам не быть уже рабами греху. Еще раз читай, пожалуйста. Зная то, что ветхий наш человек распят с ним, чтобы упразднено было тело греховное, дабы нам не быть уже рабами греху. Понимаете, почему Иисус Христос пошел на Голгофу? Иисус Христос пошел на Голгофу для того, чтобы мы больше не будем стать рабами грехами. Понимаете? Когда человек грешит, да, ты раб греха. Понимаешь? Очень много людей не понимают, что такое. Очень много людей, они не хотят быть раб государства, да, но самый ужасный раба, это когда ты раб греха, когда грех управляет твою жизнь, ты раб. Если какой грех тебе управляешь, каждый день это совершаешь. Допустим, ты гневаешься, ты уже раб. Если у тебя ненависть к людям, ты уже раб. Если ты не можешь без прелюбодеяния, ты уже раб. Если ты не можешь без воровать, ты уже раб. Если ты любишь матукаться, ты уже раб. Если ты не можешь прощать людей, ты уже раб. Если грех тебя управляет каждый день, Писание говорит, что Иисус Христос, Он пошел на Голгофу для того, чтобы мы больше не будем рабами грехами. Понимаете, грех делает нас раб. Иисус сказал Его слова, кто грешит, он раб греха. Поэтому, если ты не будешь раб Божий, ты будешь раб греха. Понимаете, когда человек раб греха, он гордый человек. Когда человек раб Божий, он смиренный и кроткий. Есть разница. Откуда ты знаешь человек, почему мы грешим? Мы грешим, когда гордость в наше сердце. Когда гордость в наше сердце, да, мы станем рабами грехами. Но когда мы стремимся быть похожи на Иисуса, когда мы учимся смирению Иисуса Христа, когда мы учимся кротости Иисуса Христа, когда мы просим Иисуса Христа, чтобы Дух Святой преображает нас, изменит нас, делает нам похожи на Иисуса, чтобы мы были смиренны, как Иисус, чтобы мы были кротки, как Иисус, чтобы мы происходит, мы становимся раб праведности. Мы освободился от греха. Давай мы читаем все еще раз. Еще раз читайте, пожалуйста, 14 стих. 14 стих. Грех не должен над нами господствовать, ибо вы не под законом, но плод благодатью. Братья, он говорит, грех не должен господствовать. Это слово господствовать. Понимаете, господствовать, да? Грех не должен быть твой Господь. Понимаете? Как я это могу объяснить? Грех не должен господствовать на тебе. Грех не должен быть твой Господь. Понимаете? Где грех Господь, Иисус там не Господь. Вы это понимаете? Где грех Господь в твою жизнь, там Иисус не Господь. Поэтому Иисус сказал, что все придут ко мне, говорят мне, Господи, Господи. Иисус сказал, я вас не знаю. Почему Иисус сказал, я вас не знаю? Потому что ваше Господь был грехом. Когда грех управляет твою жизнь, твой Господь, это не Иисус, это грех твой Господь. Даже если ты ходишь в церковь, даже если ты поешь на собрании, если грех тебя управляет каждый день, Иисус не твой Господь. Поэтому апостол Павел говорит, что грех не должен господствовать на нас, потому что Иисус пришел, чтобы дать нам благодать, благодать смирения, благодать кротость. Это то, что Иисус пришел. Понимаете? Почему Иисус оставил небо, почему Иисус стал человеком? Он стал человеком для того, чтобы мы могли иметь природу Его кротость, природу Его смирения. Братья, почему мы ссоримся вместе? Где ссор там? Грех управляет.
Я говорю, Саша, что ты мне сказал? Я уже тебе сказал, это не дела. Я тебя ударю сейчас. Что ты мне хочешь говорить? Я не общался с тобой. Остави меня в покое. Ты видишь, человек гневится. Это уже глаза... Понимаете? Причина, потому что грех еще живет в нашем сердце. Мы еще не рабами Христа. Мы еще не кроткие, мы еще не смиренные. Поэтому мы ссоримся, поэтому мы себя ведем, мы хватился. Мы хотим... Братья, что такое грех? Что такое гордость? Гордость всегда ищет своего. Где ему выгодно. Понимаете, когда человек гордый человек, да, он не служит никому. Кому он служит гордый? Гордый служит себе. Гордый человек всегда служит себе. Он выбирает, что ему выгодно. Понимаете? Он хочет все собрать для себя, да? Но когда человек смиренный, когда человек кроткий, да, что он делает? Он служит людям. Он дает. Иисус Христос. Иисус Христос обращает наше смирение и кротость. Иисус Христос, Он дал. Он отдал свою жизнь для нас. Почему Иисус отдал свою жизнь для нас? Потому что Он кроткий, Он смиренный. Если бы Иисус не был кроткий, не смиренный, Он бы не отдал свою жизнь.